Тогда вот этот следующий вопрос по относительно Кавказской войне. Сегодня многие упрекают, что во время Кавказской войны, последним, как мы знаем, исламским халифатом османского периода, из османской династии, что якобы нам мусульмане не помогли, и что якобы они отнеслись к нам предательски даже во времена шейха Мансура, шейда иншаллах, когда там же также братья-мусульмане, скажем, тюркских народов, нам не помогли. Но мы знаем тюркскую страну, это Черкесия, которую последним возглавлял имам шейх Мансур, также тюркским самоназванием и Дагестан, и многие, где очень содействовали Кавказской революции против Российской империи. В общем, если сказать, это было против европейской цивилизации. Но вот другой вопрос. На твой взгляд, в каком состоянии был последний тюркский халифат и почему от них помощь не пошла? Если посмотреть документально, это правда, что у них больше давления было со стороны Запада, а у нас всего лишь одна локальная война против России? Твой взгляд. Все, Да. я закончил. Ахи, я чуть хочу поправить. Черкесы не тюркский народ, это исконно кавказский народ. Карачаево-Черкесии, современной республики, карачаевцы являются тюрками, а черкесы сами это кавказцы. Это аборигены Кавказа. Также в Кабардино-Балкарии балкарцы являются тюркоязычным народом. То есть они-то по исследованиям генетически у них тот же как бы генный уклад, что и у кавказцев в большей степени. То есть можно сказать, что тюркский субстрат ассимилировал экстракт, то есть ассимилировал кавказский субстрат. Ну, отходя от терминологии, это то есть, когда люди происхождения кавказского, ну, они отюречены, и было небольшое количество пришлого тюркского элемента, чей язык, скажем, победил в этом народе. То есть историческая наука говорит так за кавказских тюркских горцев. Это карачаевцы, какими являются карачаевцы и балкарцы. Кумыки не горский народ, это все-таки равнинный народ. Но на равнине мы и так знаем, что в какой-то период преобладали тюркские народы. И в их составе тоже есть элемент изначально тюркский, он также в малом количестве и в большом количестве элемент кавказский. Это значит, это люди, которые подверглись языковой ассимиляции, но при этом что происходит? Сохраняются типологические связи. Эти люди, перейдя на тюркский язык, сохраняют в себе элементы кавказской культуры, кавказских традиций, поэтому кавказские тюрки, они такие похожие на других кавказцев во всех своих проявлениях. Ну, а черкесов тоже как бы это отдельная большая тема. Османский халифат вообще в своей внешней политике всегда делал акцент на Балканы. То есть основное направление развития ее внешнеполитической деятельности, даже хотя у него были второстепенные, как Египет, как Ближний Восток, но всегда основным для Османской империи это были Балканы. И на Балканах у них были очень могущественные соперники, это европейские державы, Австро-Венгрия, до своего раздела это Польша, это другие, это Священная Римская, государства, которые входили в состав Священной Римской империи, это Франция, это итальянские государства, было тоже большое количество, из которых наиболее известно, это Венеция и Генуя. У них у всех были свои армии, и вся история Османской империи, она, в принципе, связана с противодействием против них. Поэтому я что хочу сказать, что Кавказ для них всегда был, можно сказать, даже на самом последнем моменте. Крым и направление Южного Причерноморья, наверное, для Османской империи всегда были куда более важнее, чем Северный Кавказ. На Северном Кавказе присутствие турков – это Анапа, Туапсе и ее окрестности. Ну и Грузия в районе Аджарии. Все, дальше интересы Османской империи
на Кавказ не распространялись. Ну, они всегда старались использовать местное население мусульманское, воинственное, против своих врагов. И поэтому вот отношение чеченцев к ним такое. И единственный период, когда очень серьезно заботились в Турции кавказским направлением, это время начала 20 века, когда был послан специальный экспедиционный корпус на Кавказ, который освободил Баку от российских войск, да, и вторгся даже на Северный Кавказ, дошел до Махачкалы, освободил Махачкалу и мог бы иметь дальнейшее развитие, если бы Турция не проиграла вообще в Первой мировой войне. Пришлось эти войска отводить. То есть до этих пор, ну, и идеологом вот этого направления был Энвер Паша, насколько я помню. Он боролся, но это вообще те люди, которые известны нам как младотурки. Они стали причиной того, что вообще Османская империя перестала существовать. Ну, это как бы внутренние причины, были внешние причины, и возникла Турецкая республика. Но, по крайней мере, в тот период они, будучи как бы, у них было, то есть у них было три главных министра, которые разделили власть между собой, практическую власть, номинально сохранялся султан, и они вели политику по объединению всего тюркского мира. И чтобы воссоединиться с оставшимся тюркским миром, им нужно было освоить этот Кавказский перешейк, на котором тоже были тюркские народы. И вот, исходя из этой как бы геостратегемы, да, из этих геостратегических целей, руководствуясь ими, вот, был послан вот этот экспедиционный корпус на Кавказ, южный и северный. Кроме вот этого исключительного случая, вообще всегда Османская империя, она как-то холодно и нейтрально относилась к Северному Кавказу, соответственно, никакой помощи не было, это факт исторический. Это не отношение тюркского мира к кавказцам. Как я уже сказал, Кавказ и тюркский мир сильно переплетены в истории. Наследие вот этих взаимоотношений, это уже обозначено мною тюркские народы Кавказа. Но, тем не менее, сама политика Османской империи, это не значит, что они отказывались от взятых на себя обязательств протеже мусульман всего мира. Они старались этому следовать. Но не хватало, тем более в конце 19-го, начале 20 века, это была уже ослабшая империя на грани развала, сил не было. И также не было такого приоритетного направления, как Кавказ. Для них такого приоритета не существовало. Единственное, когда они помогали, это была помощь северо-западному Кавказу, так как это физически для них было возможно. Территории соприкасались через море. Даже когда имам Шамиль получал какие-то письма с заверением о поддержке османского султана, то это были всего лишь какие-то моральные бонусы о том, чтобы он мог прочитать это письмо перед народом имамата и воодушевить, что нас как бы поддерживают, скоро придет помощь. Но помощь реальная, вооружение, средства в армии, она даже не могла достигнуть имамата, так как на пути была территория Грузии, которая уже входила в состав Российской империи. Поэтому, в принципе, никакой помощи и не было, кроме вот этих моральных поддержек в виде писем османского султана имаму Шамилю. И шейх Мансур, он ушел туда, в Анапу, когда его силы ослабли, да, и на Восточном Кавказе, и на Западном Кавказе. Все было неоднозначно, были разные, две партии в основном были. Одна партия имела такую исламскую направленность, другая как бы больше опиралась на людей, ориентированных больше на национальное такое традиционное государство. И вот в этих противоречиях не всегда удавалось преодолеть их и выступить единым фронтом против российской экспансии, против российской угрозы.
И ослабленный шейх Мансур с остатками своих верных себе адыгов и чеченцев ушел в крепость Анапу. Там был османский гарнизон, который также не устоял перед натиском российских войск. Паша, который возглавлял оборону этой крепости, решил ее сдать, сдал ключи российскому командующему, сел на корабли и отбыл в Турцию. А шейх Мансур решил не сдаться и, подорвав этот погреб пороховой, был контужен, ранен, попал в плен. Его бойцы, адыги, чеченцы там боролись до конца. И кто-то, когда понимая, что крепость будет сдана, ушел обратно за кубанские территории, кто-то с ним до конца остался и пал в бою. То есть это, когда ты, так как ты спросил насчет шейха Мансура, имама Шамиля, объясняю вот в деталях, почему этой помощи не было. Но помощи реально действительно не было. И даже не то, что ее не было реально на военных театрах войны, ее не было и на дипломатических театрах. Да? То есть в дипломатическом поле всегда, когда после войны шел какой-то торг и заключались договора, османские султаны всегда предпочитали оставить как бы население России Северный Кавказ, но отвоевать или отстоять вот этих дипломатических баталиях Балканской территории. Вот такова реальность. Ахи, НАТО, я, в общем, закончил с ответом. Если у кого-то есть еще вопросы. Теперь дальше вопрос Джамбулату. Вот теперь и тобой сказано, ну так и по моему взгляду тоже, значит, Турция нас, как в период османского времени, никогда нас не предавала, но влияние на Кавказ она не стремилась иметь. Да, Но да, период Первой войны, так как период Первой войны и Второй войны, как бы ты был и соучастником, и знаешь тоже политические движения именно Чеченской Республики и Ичкерии. Сегодня даже находился тоже, если я как не ошибаюсь, и в Азербайджане, да? Но да, было у нас. Да, в Азербайджане я жил. Да, и у нас было не на официальном уровне, наверное, но все равно от тюркского мира, который старался как-то помочь, какие-то влияния, старания было в нашу сторону. Потому что лишь на Кавказе Чеченская Республика Ичкерия и все тюркские народы Кавказа, называя их карапапахи терскими турками, нагайцы, карачаевцы, балкарцы и прочие тюркские народы, всегда стояли плечом к плечу с Чеченской Республикой Ичкерии за ее независимость и за ее борьбу владением Кавказа под своим контролем, но не под Россией и не под каким-либо другим страной. Ну, расскажи коротко, какие действия были со стороны Турции и, в общем, наших муджахидов, которые старались быть свободными. Ахинатан, как ты правильно отметил, это правильное резюме. Турция, я не считаю, что Турция как-то нас предавала. Скажем, если они себе... То есть титул халифа, который достался Баязиду, кажется, султану Баязиду от последнего аббасидского халифа, который был практически просто номинальной фигурой, беженцем в мамлюкском государстве. После того, как Багдад был разрушен монголами, наследник вот этих халифов, последний, то есть халиф со своим титулом номинальным находился в Каире, да, в мамлюкском государстве, как я уже отметил. И когда владычество Османской империи дошло до Египта, была такая номинальная передача вот этой халифской власти, то есть это наследник, быть халиф, этот титул означает быть наследником пророка, саллаллаху вассалям. И вот этот титул был передан османским султанам. Но тем не менее мы знаем, что
обладая этим титулом, османские султаны не могли, хотя их вот этот титул обязывал, скажем, не могли отвечать за мусульман Малайзии и Индонезии. Регион был просто очень сильно отдален. Они могли послать какие-то там, может быть, помощь в виде какой-то символической помощи, да, туда, если там есть какая-то проблема. Или же в какие-нибудь страны, в Танзании, где тоже были мусульмане, или в какие-то другие отдаленные страны. То есть всегда это было такое символическое, условное. И такую символическую, условную помощь Кавказу Османская империя, я уже отмечал, оказывала, в частности, северо-западному Кавказу. Ну, уже последний период, когда Османская империя, а это период нашего противостояния Российской империи, ее экспансии на Кавказ, это начиная с 18 и 19 века, это период уже морального и политического, и военного упадка Османской империи, когда были приоритетнее свои собственные задачи внутреннего, как бы удержать вообще саму эту империю, тогда они всегда считали, что приоритетнее балканское направление, нежели кавказское. И поэтому я не считаю, что было какое-то предательство Кавказа, но и особого интереса к Кавказу не было. И помощи, естественно, не было. А уже в наш период, да, естественно, Турция была, наверное, самое такое яркое, и в отличие, скажем, от арабских режимов, которые сегодня есть в странах Ближнего Востока, которые политически просто даже не пикнули в сторону поддержки чеченцев, народы поддерживали своими молитвами, материальной помощью, собирались какие-то от бедных семей какая-то помощь, молитву звучали, то есть в мечетях звучали молитву в поддержку Чечни, это тоже значимо, это нельзя как бы считать, что это мало, молитвы могут очень много. И в Турции были политики, которые могли открыто даже выражать поддержку чеченцам. Единственная мусульманская страна, которая смело тогда, Турция не современная Турция, это Турция все-таки секулярная, светская. Ну, так как еще в ментальности турков всегда были сильны вот эти исламские связи, исламские мотивы в политике. Было несколько политиков турецких, которые даже открыто выражали политическую поддержку борьбе чеченского народа за свою политическую независимость. Конечно же, это не привело к политическому признанию Турции, потому что внутриполитическая ситуация тоже в турецком обществе, ну, в турецком государстве была неоднозначная. Но вот этой поддержки мы от них удостоились, и они принимали у себя раненых чеченских воинов, в многих госпиталях они оперировались, так же, как и в арабских странах была материальная поддержка от населения. И вообще, я не знаю другой такой страны, даже среди мусульманских стран, где на такой уровень был бы поднят престиж чеченского народа в период вот этих войн, как в Турции. Так как Россия была историческим врагом Османской империи, вообще Турции, мы знаем, что наибольшее количество внешних войн Россия вела именно с Турцией, и они очень гордились тем, что чеченцы, такой маленький народ, смогли выйти, оказать сопротивление, победить, главное, в этой войне. Я, когда бывал сам в Турции, часто задавали вопросы, им почему-то казалось, что мы все тюрки, что только тюрки могут быть такими воинственными, как чеченцы. Ну, это же наши, мы же тоже этим грешим. Нам тоже кажется, что в истории все какие-то воинственные народы, они имеют какое-то отношение к древним чеченцам, да, вот это. Есть психология людей такое. И вот, ну, я же имею в виду не историков, не политиков, простые турки часто спрашивали, что вы тюрки, когда я им говорил, что нет, они начинали тебе утверждать, нет, вы тюрки, вы должны быть тюрками, ты просто этого не знаешь. Ну, вот такое отношение было к чеченцам, насколько я это помню. И Азербайджан, именно, мне кажется, в большей степени благодаря вот ментальности азербайджанцев, они очень гостеприимный народ, а также политической воле Алиева Гейдара, то есть старшего Алиева, он ее действительно проявил. Отношения к чеченским беженцам, а в Азербайджане, нужно отметить, были в основном
те чеченцы, которых именно коснулась, то есть те чеченские семьи, которых коснулась война, или же это раненые воины, или же это родители, да, близкие родственники тех, кто были тогда уже на положении как бы партизан в горах, то есть оставаться в Чечне было небезопасно, и их семьи находились в Азербайджане. То есть, ну, конечно, сам Азербайджан находился в очень бедственном состоянии тогда. И сейчас как-то немножко пришли в себя. Тем не менее, прием чеченцев в Азербайджане тоже был очень радушный. Вот что могу сказать о поддержке двух соседних тюркских народов, Турции и Азербайджана. И мы им за это очень благодарны, иншаллах. Конечно, разумеется. Я выражал благодарность в своих выступлениях и по поводу победы во Второй Карабахской войне. Тоже я записывал видео, имел очень широкий охват, кстати, в соцсетях. В общем, благодарность, конечно же, мы народ благодарный всем, кто нам помог. Микрофон Айлиш. Вообще в истории чеченцы никогда чеченцев не баловали, да, особой помощью. Чаще всего чеченцы оказывались наедине со своими могущественными соперниками, и любая помощь, которая была оказана чеченцам, они ее помнят с огромной благодарностью. Поэтому, конечно же, мы благодарны и азербайджанцам, и туркам, и благодарны казахам за период выселения сталинской депортации. И всем, кто помог, чеченцы, народ благодарный. Чеченцы умеют ценить помощь, которым им оказана, не забывают ее, стараются ответить тем же. Ну, естественно, и врагов помнят также хорошо.